Добрый вечер! Сегодня мы читаем сказку Татьяны Домаренок «Волшебная снежинка». Как-то перед Новым годом решил Сережа написать письмо Деду Морозу и попросить у него для себя подарок. А вдруг пришлет, думал мальчик. Через 2 недели пришел ответ. Дед Мороз поздравлял Сережу, всех его друзей и родных с наступающим Новым годом. Но вместо подарка в конверте лежала одна единственная, вырезанная из серебряной фольги снежинка. Дед Мороз уверял, что это не простая снежинка, и она превратится в желанный подарок. Тогда для этого в новогоднюю ночь ее нужно будет положить под елку и сказать: «Снежинка, подари мне, пожалуйста, новогодний подарок». В письме Сережа просил Деда Мороза подарить ему фотоаппарат или подзорную трубу. Но то, что это устроит какая-то снежинка из фольги, мальчик не верил. Он рассказал об этом маме. Мама сказала: «А почему бы и нет? В новогоднюю ночь случаются чудеса. Об этом все знают. Вот бы и Катюше что-нибудь подарил Дед Мороз». Да, а Сережа-то совсем забыл о своей маленькой 2-летней сестренке. Она, конечно же, тоже захочет подарок. И ей будет обидно, что Дед Мороз подарит подарок только ему. Думал Сережа и решил, что попросит у Снежинки подарок не для себя, а для сестрички. Она младше меня, ей подарок более нужен, решил мальчик. В новогоднюю ночь он положил Снежинку под елку и сказал: «Волшебная Снежинка, подари, пожалуйста, не мне, а моей сестричке новогодний подарок». Мама услышала это и сказала: «Молодец, Сережа, Катенька у нас в семье самая маленькая, пусть этот подарок достанется ей». На утро Сережа заглянул под елку, но не поверил своим глазам. Там лежал не один, а целых 2 подарка. Один для Катюши, большой, пушистый, длинноухий заяц. Второй для него, упакованный в новенькую коробочку, фотоаппарат. Да и снежинка из серебряной фольги не исчезла. Она улеглась на одну из зеленых веточек новогодней елки. Спасибо за внимание.